Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Simple Tech. Здесь мы ремонтируем технику. Меня зовут Денис. И сегодня у меня вот такой вот пациент. Ноутбук HP. Модельки сейчас скажу какой. Моделька у нас 3165NGW. И дефект его заключается в том, что когда его запускаешь, очень сильно, может быть слышно, да, вам? Очень сильно гудит вентилятор. То есть это достаточно частая проблема вообще всех ноутбуков. И происходит это потому, что люди очень редко приносят ноутбуки на обслуживание. Ноутбуки надо чистить как минимум раз в год, максимум раз в 2 года. Да, все зависит от вашей обстановки в комнате. Вот. Сегодня я покажу, как разобрать этот ноутбук, как почистить вентилятор, как его смазать, возможно отремонтировать, и параллельно заменим термопасточку на этом ноутбуке. И помимо этого я покажу, как можно избавиться от этого гудящего звука, не прибегая к замене самого вентилятора. Итак, для начала нам необходимо выключить полностью наш ноутбук. Первым делом, естественно, нам необходимо извлечь аккумуляторную батарею. Вот так. Далее нам необходимо выкрутить все корпусные винты. Я это на камеру показывать не буду. Быстренько сейчас выкручу, и мы придем непосредственно сразу к открытию крышки. Так, друзья, выкрутил я все корпусные винты, благо они все одинаковых размеров, тут вам заморачиваться не стоит, можете смело все выкручиваться, но хочу заметить, что это именно вот только на этой модели. Далее нам надо вытащить привод, вытаскиваем его, убираем в стороночку, и нам теперь нужно снять нижнюю крышку ноутбука. Для этого я использую обычную кредитную карточку. Данные можете спалить, можете на Алиэкспрессе купить, все равно эта карточка не работает. Вот. Аккуратненько поддеваем корпус. Хочу еще обратить внимание, что здесь есть резиновые такие вот заглушечки. Здесь скрытый потайной винт. Его мы тоже, естественно, выкручиваем. Он такого же размера. Также такой же винт есть с другой стороны. Также аккуратненько его отклеиваем и выкручиваем последний винтик. Все. Здесь вот есть, не знаю, на камеру будет это видно или нет. Здесь вот следы залития, вот следы залития, там видно, что. И вот здесь вот тут и вот тут есть следы залития. Наверное, все-таки я достану эту материнскую плату оттуда, и мы ее почистим на всякий случай. Мало ли, может быть, жидкость попала в какие-нибудь иные места. Так, откручиваем все винты, которые у нас держат материнскую плату на корпус. И да, как и предполагалось, да, вот она причина наша основная. Решетка радиатора вся забитая пылью. Это не очень хорошо. И, скорее всего, причиной того, почему гудит, воет наш вентилятор, это вот забитая пыль на радиаторе и, естественно, само собой, пыль на самом вентиляторе. Это все говорит о том, что надо своевременно чистить вашу технику, надо ее беречь. Вот. Сейчас я быстренько все это откручу, достану, почищу и посмотрим, уйдет ли дефект нашего шумного вентилятора. Хотя бы раз в год, друзья, чистите вашу технику. Если сами не можете, отдавайте хотя бы на сервис. Услуга как бы сама по себе недорогая, стоит в районе 1000 рублей, сборка-разборка и замена термопасты. Вот, но тем не менее вы, по крайней мере, сбережете свою технику, продлите ей
жизнь. Ладно, сейчас возьмем щеточку, попробуем его почистить и посмотреть. Посмотрим сейчас, возможно ли будет разобрать вентилятор так, чтобы попробовать его внутренности надо смазать, чтобы он не вибрировал. Разберем его и попробуем. В общем, сейчас все по ходу видео вы сами и увидите. Для начала я возьму обычную щетку и почищу его обычной кисточкой. Итак, друзья, к большому моему сожалению, как вы уже, наверное, могли заметить, этот вентилятор не разборный, в том плане, что здесь нету винтов, чтобы его раскрутить, но здесь он рассчитан на съем, здесь есть пластик, да, мы сейчас, наверное, все-таки его разберем через силу, да, вскроем, потому что нам это, в принципе, жизненно необходимо, так как вентилятор у нас продолжает гудеть, его необходимо смазывать. Мы просто в наглую берем вот так вот и через силу все это дело открываем. Это, в принципе, не страшно, ну, разобрать, в принципе, можно, не страшно. После этого мы пройдемся паяльником и приклеим все на свои места. И посмотрим, можно ли снять у нас... Да, видите, нам повезло в том плане, что сами лопасти вентилятора, их можно снять. Вот, сейчас, чтобы избавиться от вибраций и от шума вентилятора, нам необходимо все здесь протереть от пыли, протереть вот здесь все от пыли, вытереть центр, сердечник от пыли и пройтись, намазать. Я, например, смазываю все это смазкой Литол автомобильной. У вас, если есть что-нибудь специальное, конечно, лучше смазать какими-нибудь специализирующими смазками, но Литол справляется со своими делами на все 100% и работает вентилятор довольно-таки хорошо, стабильно. Я уже смазываю им на протяжении многих лет. Вот. Сейчас я, в общем, смазываю вентилятор, чищу, смазываю вентилятор и вернусь к вам тогда, когда мы будем менять уже непосредственно саму термопасту. Итак, друзья, вот она моя смазка Литол. Делает совсем малюсенькую капельку в центр сердечника. Все, этого в принципе достаточно. Также возьмем обычные ушные палочки и протрем наш магнит. Смотрите, да, видите, сколько пыли нас собиралось за это время. Естественно, она будет гудеть, шуметь и так далее. Все, после того, как мы убрали всю пыль, тоже капельку, совсем капельку, и ставим наши лопасти на место. Все. Сейчас у меня греется маленький паяльник, которым я паяю пластмассу. И сейчас я аккуратненько заклею наш корпус вентилятора. Вот так вот у меня, в принципе, получилось. Пройдем сейчас сверху паяльником, чтобы зафиксировать это все, чтобы оно в процессе не отвалилось. И, в принципе, можно собирать дальше наш ноутбук. Так, друзья, подключил я все шлейфы к плате. Теперь нам нужно выкрутить винты с радиатора и почистить от старой термопасты и почистить от пыли сам радиатор. Да, термопаста у нас абсолютно сухая. Ну, здесь еще более-менее стирается. Тут уже, да, тут уже суховато. Ее в любом случае надо было в ближайшее время менять. Так, друзья, почистил я радиатор от лишней термопасты. Также почистил процессор, он же видеочип, он же процессор, в общем, все в одном. И почистил самому решетку радиатора от пыли. Теперь нам надо нанести немножечко термопасты, совсем чуть-чуть. Лично я использую термопасту от фирмы Cooler Master уже достаточно давно. Термопаста достаточно неплохая и со своими
обязанностью справляется на все 100%. Так, наносим совсем. Лишнее, в принципе, можно убрать. Все это дело обратно закрутить. И собрать все в обратном порядке. Забыл еще, друзья, упомянуть, что когда вы будете раскручивать радиатор, делать это надо последовательно. То есть здесь, точнее, раскручивать надо винты последовательно. Здесь у нас есть обозначение, в каком порядке раскручивать надо винты. Вот 1, 2, 3, 4. Также в этом же порядке нужно и закручивать их. Так, ну вот, в принципе, и все. Нам осталось установить обратно наш вентилятор. На место шлейф вентилятора. Вот, в принципе, и все. Нам осталось теперь поставить на место Wi-Fi модуль. Так, коннекторы антенны установленные. Естественно, крышечку заднюю мы тоже чистим щеткой от пыли. Итак, друзья, давайте для начала, прежде чем собрать ноутбук, давайте убедимся в том, что вентилятор действительно перестал шуметь. Я сейчас приподниму его немножечко и нажму кнопочку включения. И, как слышите, посторонних шумов нету. И мы благополучно избавились от нашего шума вентилятора. Вот такие вот дела, дорогие друзья. Следите за вашей техникой, делайте своевременно техническое обслуживание ваших гаджетов, ваших ноутбуков и компьютеров. Вот. Техника тоже любит, когда за ней ухаживают. Поэтому своевременно хотя бы раз в 1,5 года делайте техническое обслуживание, чистите и меняйте термопасту на ваших устройствах. Ну, а с вами был Денис Белоусов, канал Simple Tech. Мы здесь ремонтируем технику, так что не забывайте подписываться на канал. Здесь много чего интересного и полезного есть. Вот. И если кому интересно, то смотрите наши предыдущие ролики. Ну, я вам желаю только удачных ремонтов и всем пока.